Есть три вида людей: живые, мертвые и те, кто плавают по морям. Анахарсис. Привет! Сейчас я покажу тебе, как я потратил лето на то, чтобы ощутить, каково это идти под парусом по открытому морю. Осознать, что стихия ветра и воды намного шире твоего понимания. Видеть, как оживает парус, ускоряя течение твоей жизни. Продолжать бороться, не обращая внимания на подступающую тошноту и вздрагивающую от ударов волн старую лодку. Исследовать мир и находить новые места, лишенные следов цивилизации. И ответить самому себе на вопрос, что делать с мечтой, когда все вокруг предлагают выбросить ее из головы. История моего приключения начинается здесь. Именно в этом месте я однажды, набравшись смелости, подошел к незнакомым людям и попросил взять меня в команду. Они согласились. И я стал приходить для участия в подготовке спуска яхты на воду. Нужно было зачистить корпус и нанести новую краску, устранить мелкие неисправности и, наконец, скатить лодку к берегу, ближе к подъемному крану. Поднять лодку с уже установленной мачтой трудно. Именно поэтому нам пришлось поработать веслами. Вообще, день спуска яхты на воду для яхтсменов считается праздничным, и обычные дела вызывают радость. Мы чуть не поругались друг с другом, потому что каждый хотел первым мыть яхту. Мачту мы установили быстро, закрепили на нее парусное вооружение, и наступил долгожданный момент выхода в открытое море. Причем это была не просто прогулка вдоль берега, а самая настоящая гонка. Да-да, вы правильно поняли, теперь я мог говорить, что занимаюсь парусным спортом. Суть соревнований в том, чтобы быть самым быстрым на установленной дистанции, нужно обойти несколько буев в определенной последовательности. При этом можно использовать только силу ветра, которым, как мы все знаем, нельзя управлять. Вот, прямо идем! Он дует куда угодно и всегда по-разному. Высота пойдет, Вика? Вика, отпусти. Обе? Обе. Толстую, наверное, давай. Хорош, толстую закрепи. Теперь тоненькую. Все. Мастерство команды же в том, чтобы стать одним целым друг с другом, с лодкой и с парусами. И у каждого человека на борту своя роль, и он постоянно находится в готовности выполнять команду капитана. Сам капитан является неким оракулом, умеющим объединить в своем сознании огромное количество разных факторов. Это и сила ветра, его направление, также направление волн, какие и куда движутся подводные течения, подводный рельеф, идущие рядом яхты, которые могут давать аэродинамическую тень и снижать твою скорость. Какой комплект парусов нужно сейчас ставить, а их не меньше 20 штук. Короче, все очень сложно, и поверьте, я не преувеличиваю. Когда я на берегу зачищал корпус яхты наждачной бумагой, рядом со мной были обычные люди, которые также работали, как и я. Сейчас я все сделаю. Давай, поднимай. Но здесь в гонке они показали свое истинное лицо. Я с удивлением обнаружил, что вся команда, сцепив зубы, начинала работать как часы. И несмотря на почтенный возраст людей и яхты, они практически каждый раз занимали первые или вторые места в гонках. Ох, не зря я тогда подошел к ним на том пирсе. И еще раз повторюсь, с виду это были обычные люди, которые не тратили свою жизнь на то, чтобы втыкать в телефон, а просто запускали ракеты в космос, покоряли Арктику и делали открытия в квантовой физике. То поколение. Там их поднимали вертолетом, переносили там за бабки. Там, переносили, в гонках были, не хотели последние быть. В этот момент я понял, что не разбираюсь в людях, о достоинствах которых я судил по модности кроссовок и цене тачки.
настоящая сила, на мой взгляд, тогда заключалась в том, чтобы задушить незнакомого человека в клетке. Ответьте мне, пожалуйста, на вопрос. В какой момент сломалось наше поколение? Как же стыдно и горько было осознать тогда, что все твое мировоззрение – это просто мусор. Что-то я отошел от темы своего рассказа, основная часть которого начинается здесь. Как-то утром мне позвонил капитан и предложил принять участие в регате, суть которой заключалась в недельной гонке по морю, состоящей из нескольких этапов и продолжительностью около 250 километров. Стартовать мы должны были в Мариуполе, дойти до Бердянска, а затем до Обеточной косы, провести там ночь и вернуться обратно. Конечно же, я сразу согласился. Итак, гонка стартовала. Радует, что мы смогли поднять свои задние точки пятые и принять участие в этом мероприятии. Погода хорошая. Ветер попутный. Все идут под спинакерами. И мы под спинакером идем. Что удивительно, попутный ветер не является благоприятным. Не достигается при нем нормальная скорость. И сейчас я объясню почему. Дело в том, что спинакер напоминает обычную натянутую простыню, как на детских корабликах. То есть, когда ветер дует в спину, яхта движется вперед. Но по-настоящему быстрым является бермудский парус. По своему устройству он больше похож на крыло самолета. То есть, когда ветер огибает парус сбоку и с двух сторон одновременно, то из-за несимметричного сечения формы паруса на его поверхности образуется разница давлений. С одной стороны разрежение, а с другой стороны сжатие воздуха. Так возникает подъемная сила. Эта же сила помогает самолету лететь. То есть в некотором смысле яхту можно назвать водным самолетом или планером, но с одним крылом. Принципы те же. И в связи с этим применимы некоторые авиатермины. Например, аэродинамическое качество. Это отношение подъемной силы к лобовому сопротивлению. То есть чем выше подъемная сила паруса и одновременно чем ниже лобовое сопротивление, тем выше скорость яхты. Но давайте снова вернемся к спинакеру. Да, ветер давит в него очень хорошо. Но при этом сам парус своей огромной площадью создает высокое лобовое сопротивление, которая не дает яхте разогнаться. Поэтому странно прозвучит, но попутным для яхтсмена является встречный ветер, который дует под углом около 35 градусов. И только так достигается высокая скорость яхты. Пока я рассказывал вам о парусах, наш экипаж приблизился к Бердянску. Как вам дался переход, скажите? Нормально. Перешли, все нормально, быстро. Все время шли под спинакером, стартовали под спинакером и финишировали. За все время это первый раз. В 23 года или 25. Короче, пожелание попутного ветра сбылось в этот раз. Да, только попутный ветер. Слава Богу. Вот так вот на стоянке у нас проходит починка парусов. Закончив хозяйственные дела, мы решили выйти и немного прогуляться. Я двигался вперед, и у меня под ногами шаталась земля. Быть укачанным – очень странное ощущение. Прогулка по вечернему городу нас хорошо освежила, и мы уставшие рухнули спать.
Наступило утро. Быстро собравшись, мы снова стали в строй. Я докладывался на 12 канале, что услышал... 1,9. Куда идете? Идем на землю. Подходим наконец-то к оси обеточной. Здесь людей можно встретить километров через 30, а может быть и больше. То есть тут ты ходишь просто абсолютно один. Тут ни одного окурка нету, ни одного пластикового стаканчика. Только ты и природа. Учитывая, что я нахожусь далеко в море, так сказать, водная гладь, абсолютный штиль такой, посмотрите. Дует такой легкий ветерок, но он дует с той стороны косы, и поэтому здесь волн практически нету. Да. Это вот тот случай, когда ты просто идешь, ты просто счастлив. Не знаю. Такое чувство, что... Вообще, когда под парусами идешь, у меня такое чувство, что как вроде бы, знаете, становишься частью природы, частью стихии, как вроде соединяешься с Богом. И вот сейчас вот идешь по берегу, прозрачнейшая водичка, абсолютно прозрачная. Просто чудо какое-то. И ты просто как вроде являешься частью всего этого. Это вроде бы как то, из чего ты вышел, и то, чем ты станешь через какое-то время. Удивительное ощущение. Удивительное. Теперь нам предстоял путь домой, и на этом пути не все было так гладко. Мы снова шли под спинакером, дул крепкий ветер, но в одно мгновение налетел шквал, и яхту так рвануло, что мы едва не вылетели из нее. Радует то, что Иван вовремя успел потравить фал, и парус беспомощно повис, потеряв ветер. Некоторое время назад, примерно в этом же месте, уже терпело крушение яхты. Тогда весь экипаж, к сожалению, погиб. Помянем их, друзья. Короче, закончился последний этап Монкелегорского, и вот такой вот красивый закат. Нас буксирует приписка. Меня огорчает лишь то, что я не попробовал этот вид спорта раньше. Знаете, наш город промышленный, и его жители почему-то настроены страдать. Зимой идти по сугробам домой, натянув на лоб шапку. Если ты занимаешься спортом, ты обязательно должен получать в лицо. Почему-то такие традиции. И возможно, это неплохо. Это закаляет и очищает людей. Но было бы здорово, чтобы эти люди коснулись и другой стороны жизни. Настолько прекрасной, что невозможно представить. Взять ветер, который нельзя пощупать, и пронестись на нем в другой конец света, не оставив черного дыма из трубы. В этом смысле сказки врали нам, потому что вот это и есть сказка, и она всегда была рядом. Стать тем, кому Всевышний позволил оседлать ветер.
побывать в таком путешествии, стать частью команды. Это была моя несбыточная мечта. Много разных людей и событий говорили мне, когда ты займешься более важными делами. Я отвечу отрывком из фильма, в котором дети мечтали совершить кругосветное путешествие на паруснике. Фильм называется «Свистать всех наверх». А если бы вы утонули? А я не утонул. Нет. Если бы вы утонули. Угу. Молчишь, да? Куда вы собирались плыть? А ну-ка, скажи им, куда они собирались плыть. Скажи, деточка. Вокруг света. Михаил, давай договоримся по-хорошему. Можешь ты все это выбросить из головы? Не могу. У каждого человека есть цели и мечты. На мой взгляд, они напоминают искры, которые с треском вылетают из огня твоей жизни. Если кому-то рядом мешают твои искры, не значит, что их нужно убрать. Значит, что просто не нужно быть рядом. Это члены экипажа, вместе с которыми мы заняли 2-е место в регате. Это удивительно. И вот посмотрите, как выглядят морские волки настоящие. Это вам не Джек Воробей из фильма. Кончился. Понял, сейчас передам. Пусть